Эй, Кирюшка. Говорит, доброе всем утречко. Вот так вот. Да. Кирюша. Кирилл. Вот приехал тесть на Николь. Выбрать. Ну, здесь можно все выбрать. Все материалы. Прямо от производителя. Без перекупов. Так вот кровля. Это еще не все. У них еще там много разных внутри. Даже синий. Чуть не так передает. Вот это вроде мне понравилось. Но там присутствует красный цвет. Ну такой рыжий. Так это все выглядит. Вот приехал. Наконец-то дождь у нас уже заканчивается. Посмотрим, что здесь парни сделали. Что рассыпалось. Посмотрим. Ну вот вижу, что окно они одно доложили. Мы его передумали же. Изначально хотели до пола. Теперь передумали. И вот они доложили его. Так это здесь выглядит. Ну да, больше места стало. Места больше стало. Здесь гостевой туалет уже тоже долаживают. Вот, видите, труба стоит около стенки. А как нам фирма делала, она стояла где-то вот здесь вот, на этом месте, посередине комнаты. На это надо очень обращать внимание, чтобы не было лишних изгибов. Здесь тоже уже доложили. Вот это кухня. Она будет как встроенная. Здесь не видно. Вот здесь 60 сантиметров. Как раз под шкафы. Она будет туда уйдет. А здесь будет кладовая. Или кладовка. Как бы тоже места достаточно. Здесь сделаю стеллажи и все. Все будет аккуратно. Сегодня поедем смотреть. Ну как уже определяться с камином, который вот сюда в угол встанет. Там у него еще есть, как он называется, что воздух он берет с улицы. Можно это, пока еще не поздно, можно это сейчас сделать. Вырезать трубу сюда, поставить снизу, чтобы он воздух брал с улицы, а не из дома. Ну вот, не знаю, это как лучше сделать. Это холодный мостик получается. Стоит это делать или нет, еще думаю.
Вот здесь уже тоже подняли комнату. Здесь тоже будет встроенный шкаф для детей. Решили так, чтобы было встроено. Вот здесь по камере не видно, но вот здесь вот угол. Вот так оно видно. Будет шифонер встроен. И в принципе достаточно места с большим окном. И здесь также зеркально будет шкаф там. Так, наша гардеробная. Наш шкаф. Ну, нас же двое. Как бы. Тоже достаточно. Да, здесь что-то они решили так. Я что-то не подумал о этом. И они меня не спросили. И вышли так с положения, что взяли 4 арматуры, поставили. Лучше бы уголок взяли. Отрезали. Уголок-то есть, в принципе. Да. Ну и все как бы. Вот это наша ванна будет. Туда придет душ к стенке. Душ, туалет, биде, ванна и раковина. Вполне достаточно. Ну и здесь как бы прачечная. Станут две, ну, стиралки и сушка. И какие-то шкафчики. Мне кажется, хватит. Сейчас выглядит, конечно, это все как бы тесно, узко. Когда все сделается, надеюсь, что преобразится. Так, дверь открываешь, заходишь. Ну так, чуть лабиринт. Выбирать камин. Ну, Юра, правда, уже выбрал. Мы выбрали в прошлом году. Но Юра сейчас еще другой присмотрел. Каминчик. А что, наверху? Я сейчас его позову. А, давай. Так, вот это мы уже как-то осматривали. Здесь все такое одно, да? Вот это. Ну да, в принципе, Как бы он проще, да? да. Тут просто открывается. Да. Вот каток именно подъемный. Да. И еще вчера сказали, что одна версия больше, да? Как заказали ее. Это 700, а тут 800. 800, да. Еще. Ну как бы визуально это одинаково, да, выглядит. Ну, вы не поняли, да? Чтобы все по-разному. Кого-то другое. Мы уже были в прошлом году, осмотрели здесь. Вот. Ну, большой выбор тоже всяких разных каминов, какие хочешь. На любой вкус.
Вот этот вот понравился, но Юра сейчас аналог нашел. Он чуть дешевле будет. Не знаю. Мы в прошлом году уже выбирали камин. И тогда уже, в принципе, определились, какой мы хотим. Ну, вот Юра недавно ездил и нашел там же у них похожий. Вот, все одной фирмы, все одинаковое, только он в 1,5 раза дешевле, ну, чуть-чуть по размерам меньше. Вот, и там внутрянка чуть-чуть другая получается, где вот эти дымоходы выходят, да, там у него несколько выходов, но нам столько не надо, да, нам не надо во все комнаты выход делать, нам обычный один выход в дымоход, и все. Вот за счет этого он поэтому настолько дороже. Плюс сейчас я увидела, все стояла, думала, что-то не то, ну вот почему-то тот, который дороже, мне больше нравился. Кажется, у него остекление другое. Я потом поняла, что у него рамка другая, и конечно, такая цена значительно большая разница, и только из-за рамки, да, понятное дело, что не хочется переплачивать. Вот, поэтому Юра сейчас оформляет тот, который подешевле, да, потому что, ну, нам не нужно вот эти 3 выхода, зачем? Только из-за рамы переплачивать не стоит. Вот. Хотя тот, конечно, мне больше нравился. Вот такие дела. Так что все, теперь с камином, получается, разобрались, да. Сейчас сделаем заказ, сегодня оплатим, потому что на него идет скидка, тоже там, по-моему, 15%, это прям хорошо. И уже потом ну, здесь, в принципе, доставка быстрая, он приходит где-то через пару недель, и он останется у них на складу, да, это очень хорошо. А каминчик потом выйдет и замерит вот это вот, где дымоход будет выходить, он это будет все потом устанавливать полностью. Но обкладывать, я не знаю, Юра, может быть, сам будет, потому что у нас в Германии как было, у нас это тоже все каминчик делал. Единственное, он там еще как-то дополнительно шамотштайном утеплял это все, но здесь не рекомендуют это делать почему-то, ну, не знаю. Совсем другие мышления, вот, не знаю почему. А вот именно дизайн какой, я тогда выбирала такие вот камушки, а Юра обкладывал, да. Мне очень нравилось, какой у нас камин был. Все? Купил? Купил. Ну не тот, что я хотела. Да ладно. Что, так быстро? А что? Я думала, сейчас там будет Это что-то с оформлять. вами, женщинами, всегда очень долго все идет. Здесь Всё? пришел, увидел, победил, все. Ага, Все? Что вы здесь проветриваете? да. Лыба до ушей у тебя. Да. Юра все мечтает, когда он начнет рыбачить. Только времени нет. Только времени нету. В общем, приехали мы сейчас за детишками. Вот с Кириллушкой тут лежим. Да, малыш. Ой, целый день наездили сегодня опять, да. Правда, он с нами. Что-то так я устала целый день в машине, на руках, вот так всю дорогу. Вот. Посмотрим, сегодня вечером нянечка позвонит, ну, скажет, завтра сможет она или нет. Нет, так уже теперь в пятницу. Вот. Ну, так что решили сегодня вот вопросы, да, купили камин. По окнам заехали еще в одну организацию, чтобы, ну, иметь как несколько мнений, да. Вот. Заехали еще на Михайловский рынок, немножко там мясо купили. И сейчас отправляемся домой отдыхать. Рыбки еще взяли. Нравится мне там вот этот карасик, рыбка, которая с икрой. Юра жарит ее, она в казане вот так вкусная получается. Только до конца. Не торопись, не торопись. О. Молодец, Леш. Не, держись. Держись, держись, держись. Не смейся. Молодец. Да. Да, да. Я решила пожарить рыбку. Юра дома не хочет, чтобы я жарила, чтобы не пахло. Вот.
на улице поставил мне плиту. Я тут прям на мангале вот жарю вот так вот на природе. Запахи, обалдеть. Ну, это для нас сегодня пообедать вдвоем. Карасики с икрой. Ну, правда, вот этот без икры был, потому что сейчас она отметала. А ранее брали с икрой полностью. Они чистят ее вот так вот. Вычищают, жабры отрезаны, все, она уже почищенная. А икра внутри остается. Жаришь вместе с икрой, вообще вкуснятина. Ну вот сегодня парни выставили здесь такой вот, это наш гардероб. Как вот заходишь с гаража, из тех помещения и уходишь в гардеробную. Здесь вот переодеться можно и пошел дальше. Так это выглядит. Также вот с входной двери зашел. И вот гардеробная. Сейчас не хватило 8, ну, потому что мы ее в другую стенку поставили. Там чуть-чуть не совпадало, промахнулись. И теперь не хватило. Но это потом закажем. Сначала крышу надо оставить. Это всегда можно сделать. Пока погода позволяет, надо другое делать. Хотя сейчас погода тоже не позволяет. Идет дождь опять. Ну так это будет выглядеть. Вот так это сейчас выглядит. Вот. Выпили по 45 градусов. Вот. Сюда ложится эта цет-фолия, так назовем ее. И дальше она пойдет. Ну, здесь 2 сантиметра будет еще винзазор. И здесь уже пойдет облицовочный камень. И она уходит в него. Это чтобы конденсат, который образуется на стенке, он будет стекать и выходить через вентиляционные каналы. И все. Здесь дальше пойдет минвата. Так это сейчас все выглядит. Под пеноплексом я промазал гидроизоляцию. Здесь видно, она промазана до верха. Ну вот здесь под окнами ребята накосячили. Они здесь запилили тоже под 45. Это неправильно. Это они будут переделывать. Под всеми окнами они так сделали. Хотя мы с ними обговаривали это. Здесь надо, чтобы она ровно была. Она пойдет ровно. Лучше здесь она как вот этот отрежется. Цет-фолия. И ляжет ровно. На нее станет окно. Как бы это они сделали неправильно. Под окнами надо ровно делать. Ну, я ему уже позвонил, сказал, будут переделывать. Везде они так под окнами сделали. Привезли лес для крыши. Давай, давай, ползи, мой сладкий. Давай, зайчик, давай. Мы уехали с праздника. Я почему-то так подумала, что пойдет дождь. Хотя, я думала, это было совсем коротко. Ну вот, решили уже заехать на стройку к Юре. Он тут лес принимал на крышу. И
Сейчас немножко там побыли, пойдем на площадку, сходим. Так хорошо у нас здесь, вообще я прям не нарадуюсь. Так классно, такой свежий воздух. Ну вот, посмотрели комнаты расположения, там уже все, почти все стены выгнали, которые вот показывала, где еще не хватало. Уже прям видно хорошо, что и где как будет стоять. Вот, промежутком уже не стала снимать. Может, потом, когда вернемся, сниму. Нас сегодня еще в гости соседи позвали, там, где мы живем. Вот такие дела. Так что мы сегодня целый день вот на ногах гуляем. Вот такие дела. Вот у людей вот строятся, когда первым делом сразу моментально ставят теплицы, высаживают огород, даже если вот буквально только стройка как бы не началась, уже у всех свой огород, да? Не, мы вообще молодцы. И у нас здесь группа есть своя, да, этого поселка. И там постоянно выкладывают и огурцы, помидоры ж пока не было, пока все, наверное, свои едят. Огурцы там, ягоды всякие разные, все, что хочешь. Ну, ягоды тоже много кто в лесу собирает, да. Я имею в виду, вот, если вот прям надо, да, много, можно в лес ездить, надо просто места знать. Ну, Юра здесь видел, заходят в лес, одеваются там от комаров. Ну, хорошо вообще у нас здесь просто. Ну, про погоду я не устаю говорить, да, вы видите, сколько в моем видео, да, в моих видео солнечных дней. Ну, вообще прям. Сейчас температура немного упала. Вот в августе, но тем не менее, вот видите, все равно все в шортах, в головных уборах, потому что солнце пекет. Когда заходит, конечно, немножко прохладно, но тем не менее. Вот. Даже если дождик, он такой быстрый, прошел и все. Вот видите, тут большой дом. У меня, к сожалению, сейчас садится батарейка, и много я не засниму сегодня. Но мы все равно до площадки идем, обычно там уже все одно и то же вы видели. Вот уже тоже начали, наверное, скорее всего, баня будет, уже какой-то пятачок выстраивают. Вот уже заштукатурили. Интересно, каким цветом фасад будет этот большой дом. Ну, наш строитель сказал, что у нас тоже такой получается. Просто у нас вот терраса, наверное, поменьше, да? Вот. Нет, ну классно. Видите, солнце с этой стороны. Хорошо расположили тоже дом. У нас он чуть-чуть по-другому стоит, но тоже там целый день солнце. Вообще очень нравится. Классно вообще. И вот наш уютный уголочек тут детский. Классно. Это что, кто не знает, что посмотрел. Как это называется? Вот это? Порт. Порт, да? А, пруд просто. Планка. Планка. Так это выглядит.